Год после революции, практически год войны, перезагрузка власти в столице и в стране, все это изменило жизнь киевлян. Не касаясь политических оценок, они говорят, что самое сложное выжить в новых экономических реалиях. Я еще пока работаю, получаю пенсию, получаю очень редко, но получаю зарплату. Цены, конечно, шокируют даже с моими доходами. Вот, ну, что делать? Будем пережидать этот кризис. А вот что удастся. еще, да, еще, может быть, и при нормальной Украине с нормальными ценами удастся пожить. Ну что, только надежды и больше ничего. Ой, не... я тоже скажу, что мне очень тяжело это приносить. Такие цены, что над пенсионеров... что больше ударило по вашей кишине? Леки, продукты, коммуналка, что? Оплата квартиры. Дуже дорого. Я дьявольски возмущен этим. Налогом на пенсию. Это вообще безобразие, Никаких свет не видывал. Ужас. Даже додуматься, скажем, после 1400, если 460, я должен теперь. Посчитайте, посчитайте, сколько получается. Я, я должен не уже... С меня 260 тысяч. Да что это такое? Подвищение цен Ми взагалі вже статті стали. статті нема ні за що купляти, на тисяча пенсії. І про підвищення це вже немає насил. І не те, що куплять, а думати навіть. 55 років проробила на одному місці. Оце два роки, як розчиталась, із 58 восьмого року. І що ми отримуємо? І вони ще хочуть кажуть, ми будемо знімати і з чого нам знімати. Нам нема чого знімати. тисячу рублів пенсію. 55 ед на одном месте делала. А я скажу, а проеду, проеду бесплатно, а они кажут, все ветераны. Продукты коммуналка, да, это больше всего напрягает, потому что уровень доходов тот же, а цены растут. По результатам исследования общественного мнения киевлян относительно политической и социально-экономической ситуации в стране, проведенного в период с 10 по 18 февраля, только 3% опрошенных считают, что у них все хорошо, а 33 заявили, что уже не могут терпеть бедственное положение дел в стране. Даем данные в динамике с мая прошлого года по февраль нынешнего года. И мы видим, что если, скажем, в мае прошлого года 68% киевлян в целом были удовлетворены своей жизнью, то на сегодняшний день у нас 58% не удовлетворены своей жизнью. Точка пересечения была где-то в районе в августе прошлого года, где-то сравнялись.

61% киевлян экономят на отдыхе и мечтают найти вторую работу. Согласно исследованию, больше половины столичных жителей расстроены своим уровнем жизни. У многих резко сократились доходы, и они начали впадать в депрессию. При этом 40% опрошенных заявили, что не имеют сбережений на черный день, 15% допустили, что без доходов продержится несколько месяцев, 11% сказали, что не протянут и одного месяца, и практически столько же пожаловали, что у них в кошельке денег всего лишь на несколько дней. Антилидер рейтинга в данных четырех институтах. У нас Киевская КГГА, городская государственная администрация, где 72% не доверяют действиям, но я так сильно подозреваю, что они их не особо наблюдают. Социологи говорят, что большинство опрошенных были в подавленном настроении и говорили, что с радостью бы эмигрировали в США, Польшу, Германию или Италию. Наибольшее возмущение вызывает решение городских властей поднять цены на проезд в общественном транспорте в Киеве. Под медицинскую реформу попадают стоматологи. Для этой специальности не нужно изменять никакие законы. В Киеве около 800 зубников. По статистике нагрузка на месяц одного врача полторы пломбы и обходится это городу 80 миллионов гривен. Киев совет решил эти деньги перенаправить для малообеспеченных людей, создав централизованный орган, который будет распоряжаться этими деньгами. Подобная схема уже как год работает в Днепровском районе. Це вже рік тому назад. Ми е зібрали всі, всі бюджетні ставки в одне місце, створили єдине відділення бюджетне по наданню, по наданню бюджетної стоматологічної допомоги. На місцях залишили пункти невідкладної стоматологічної допомоги і е збільшили кількість кабінетів, які надають платні, платну допомогу. Из 800 стоматологов только 150 врачей оставят на бюджетном финансировании. Всем остальным врачам город поможет получить индивидуальную лицензию и разрешение заниматься предпринимательской деятельностью. Бо нам почему ще место выгодно? Потому что те деньги, которые сегодня люди несут людям, чтобы они их несли официально лекарям. И лекарь, чтобы всего заплатил 5% податку, да, як предприемец, бюджет наполнимся. Что касается остальных специалистов, их сокращать не будут, так обещает министр. Увольнение врачей не является целью реформы. В системе здравоохранения есть структурный дисбаланс штатный. И я не думаю, что после реформы будет кто-то увольняться или кто-то закрываться. В Киевсовете и в Киев город администрации говорят, что это не медицинская революция, ведь платные услуги в столице предоставляют давно. Только теперь их сделают официальными и легальными. Самыми большими прогульщиками в парламенте за 100 дней работы стали Андрей Белецкий, нефракционный депутат, бывший комбат батальона «Азов», 86% отсутствия. Дмитрий Ярыш, нефракционный, в последнее время из-за ранения на востоке Украины находится в больнице, 82% отсутствия. Михаил Добкин, оппозиционный блок, 79% посещаемости, сообщила Ольга Ивазовская от организации «Опора». А вот при рассмотрении данных регистрации в электронной системе РАДА топ-3 народных наименее дисциплинированных избраний Сергей Клюев в нефракционной 489 случаев отсутствия во время голосования, Константин Жавагов в нефракционной 483 случая, Ефим Звягельский, оппозиционный блок 471 случай. Но прогульщики в парламенте были всегда, а вот голосование за президентские законопроекты уже показывает, эта рада другая. Что мы имеем сегодня? Сьогодні з поданим президентом законопроєктів прийнято 58%. Тобто, можемо говорити про те, що сесійна пленарна зала не настільки однозначно підтримує президентські ініціативи, як це було в раді попереднього скликання. Щодо кабінету міністрів, такий рейтинг підтримки це 64% законодавчих ініціатив, які потрапляють від Кабміну, підтримуються в сесійній залі. Тоді як від народних депутатів це 74%. Длинной жизни избиратели нынешнему парламенту не пророчат, говорят социологи. То ли от неуверенности в завтрашнем дне вообще, то ли от неверия в силы новой рады. Після виборів половина населення не знали, кого обрали по мажоритарному округу. А після виборів 2012 року всі таки все-таки 60% знали. А ще цікаво: в грудні 2012 року половина населення вважала, що ця та Верховна Рада допрацює свій термін до кінця. Зараз таких оптимістів лише. Майже 30%. И э, большинство считает, что або будут достроковые выборы, либо они просто не знают, что будет с этим парламентом. За 100 дней работы в парламенте подали более 2000 законопроектов. Этот шквал не говорит о высоком качестве работы, отмечают эксперты. Как раз наоборот. Сегодня в Раде нет ресурсов, чтобы качественно обработать такое количество законопроектов. Подивіться, сьогодні я зранку перед прес-конференцією включив Верховну Раду, і сьогодні всі законопроекти, які розглядалися зранку, розглядалися за скороченою процедурою. Скорочена процедура є має бути швидше виключенням, ніж правилом. Але ця скорочена процедура сьогодні стала правилом: два проти, два за, і все. І гудбай, і пішли голосувати.